Друзья мои, у нас сколько снега. Мы тонем в снегу. В этом году зима, не на шутку. Боже мой, чистить снег надо. Белочка, я утопаю в снегу. Грета, снега сколько? Сколько снега налило? Белочка? А ты где от нее? С улицы можно. Какие? О, дорожки протоптали? Дорожки протоптали? Давай, птичек, птичек, ищи. Ищи птичек. Давайте, давайте. По дорожкам. О, как они сами себе протоптали дорожки. В огороде. Это что такое тут? Какие-то жиры тут валяются. А, белочка? Какой снежок. Ой, я сейчас упаду. Что там хапнул? Что-то таскают, не хотят. Думала, поиграются. Поснимать их здесь. В огородике. У нас редкость такой снег. Аж на... Хотела дорожки почистить. Думаю, пусть собаки, им так нравится по снегу. Что там добычица? Что моя добычица там нашла? А? Что там добычица нашла? А? Добычица моя. Моя добычица. Вот у нее взгляд, грозный взгляд. Эта белка за мной стоит. Где моя белочка? Ну ты на моя белочка. Пошли туда. Вот она, наша зима. Вот здесь снег я уже почистила. Кучки вам, видите, сколько у нас снега. Вот так вот навалило. И тает уже. И все потихоньку тает. Что, Грета, все? С утра здесь снежку побегали, теперь все, снега нет, снег только сугробики остались. Как тигр дышит, ходит. Моя девочка, моя девочка. Снег опять пошел мелкий на куртке у меня. Я вон вот эту свою дубленочку домашнюю, наверное, лет 5-6 вообще не, как сказать, не высовывала, не вытаскивала со своего шифонера. А это прям холодно-прихолодно.